Ты где? Я здесь! Я тебя не вижу! Дай лапку! Держи! И зачем я только тебя послушала? Сидели бы сейчас в теплой норке! Я же не знал, что такая вьюга поднимется. Ну перестань, мы уже пришли. Вон наша елочка стоит. Сейчас в норку залезем. Это не наша полянка. Как это не наша? На нашей полянке снеговичок был. Ты что, забыл? Мы же его сами слепили. Ой, и правда. Ну, значит, следующая полянка наша. Мы же по своим следам шли. Какие следы? Не видно ни следов, ни дорожек, ни тропинок. Все замело. Куда же нам идти? Не бойся. Ты со мной. Я в своем лесу каждую елочку знаю. Каждый кустик. Иди за мной. Я тебя выведу. Вон отворила. Вон отделала. Чуть сама не заблудилась. Ну, посмотрим теперь, как Дедушка Морозушка старенький. Да с мешочком тяжеленьким. Да без дорожечек, да без тропиночек, да по сугробикам до большой полянки дотащится. Да и тебе, сестричка дорогая, работеночки прибавится. Вместо праздничка веселого с утречка да с лопатою елочки откапывать пойдешь. Ох, умаялась. Это вам не добрые дела делать. Тут головой работать нужно. Ну и помощничек у меня. Ничего поручить нельзя. Я же просила перевернуть указатели, чтобы этих глупых гостей запутать. Пойду проверю, как он с остальными делами управился. Помогаю.
нахватался. Ничего не понимаю. Нет там моей полянки. О, снеговичок. Так, елочка. Значит, это моя полянка. Большая полянка. Там? Ничего не понимаю. Как же это? Ведь елка здесь и снеговик нету. Ледяная горка здесь. Большая полянка тоже здесь. Правильно, ведь елка здесь. Да ну, снеговика же. Тоже здесь? Слушай, а ты больше никуда не уйдешь? Да, мне бы еще надо... Метелица, голубушка, да что же это у тебя в лесу творится? Ни дорожек, ни тропинок. Если бы ты меня не встретила, я вовек до Большой Поляны не добрался. Самой ничего понять не могу. Накануне весь день со зверюшками лес прибирала. Каждую елочку обмела, каждую тропинку расчистила. Ну, не знаю, не знаю. Видно, придется тебе опять за работу приниматься. Я с дороги устал. Не молод уже по сугробам, да за носом лазить. Проводи-ка меня в свою ледяную избушку. А тебе, видно, отдохнуть не придется. Смотри, но утром в лесу порядок должен быть. Хорошо, дедушка. Да, вот еще что. Мешок с подарками я здесь, на полянке оставлю. Ты уж как все сделаешь, и за меня потрудись. Разложи подарки зверюшкам, да смотри, не перепутай. Они все подписаны. Все сделаю, как нужно. Пойдем, провожу тебя. Сокровища вселенной мерцают, словно дышат, звенит потихоньку зенит. А есть такие люди, они прекрасно слышат, как звезда